Вы удивитесь, но не только зубы страдают от прикуса. Речь, сон и даже дыхание зависят от него. Иногда человек приходит не за лечением зубов, а с жалобами, казалось бы, не относящимся к стоматологии. Это такие, например, как постоянный храп и речевые нарушения. Мы делаем снимок, смотрим прикус, и оказывается, причина не в дыхательных путях, а в положении челюсти. Исправив прикус, человек вдруг начинает спокойно спать, чище говорить, глубже дышать и начинает понимать, насколько все взаимосвязано в организме. Поэтому, если вы чувствуете, что что-то не так, не спешите искать проблему у лора. Иногда это решение можно найти в стоматологическом кресле.